Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. Как это обычно случается в мире моды, дебюты дизайнеров на новых для них позициях окружены небывалым ажиотажем. Однако опытные инсайдеры индустрии знают, подчас вторые коллекции куда важнее. Поэтому внимание к линейке образов бренда Dior осень-зима 2026-2027 оказалось не менее высоким, чем предыдущий. И здесь стоит признать, новый креативный директор легендарного французского дома Джонатан Андерсон никому не дал повода сомневаться в своем таланте и трудоспособности. Его вторая сезонная коллекция, представленная на неделе моды в Париже, выглядит куда увереннее и спокойнее дебюта. Осталась смелость форм, эксперименты с фактурами и драматичные исторические отсылки. Но все теперь гораздо более цельное и полновесное. Будто Андерсон наконец выдохнул, понял, что оправдал ожидания и просто стал делать то, что умеет лучше всего – создавать моду, которая в первую очередь не про практичность, а скорее про ощущения. И наблюдать за всем этим по-настоящему интересно. В качестве модной локации дизайнер выбрал сад Тюильри, что раскинулся в центре Парижа между площадью Согласия, улицей Риволи, Лувром и Сеной. Прямым намеком на место проведения шоу послужило приглашение на показ, где Джонатан уже сумел отличиться оригинальностью, выслав каждому из гостей мини-версии зеленых стульев, которые установлены в парке для отдыха посетителей. И на точно таких же потом расположились зрители в специально построенном для презентации огромном зеленом павильоне, похожем на парковую беседку. Его соорудили вокруг восьмиугольного пруда, украсив водную гладь искусственными лилиями. Только представьте, друзья, Париж, начало марта, и вдруг жара. Настоящая, почти как летом. Та самая, при которой макияж начинает жить своей жизнью и явно не по вашим правилам. Да, погода часто готовит сюрпризы. Оказавшись внутри декораций под прямыми лучами солнца, гости ощутили себя, как весенняя рассада в теплице. За короткое время стеклянный павильон превратился буквально в парник. Однако с первым же выходом модели на подиум все моментально забыли, что секунду назад дружно жаловались на высокую температуру, как в сауне. Поэтому общее впечатление от просмотра коллекции неожиданно знойное парижское солнце совсем не испортило. Напротив, оно поддержало основную идею дизайнера, которую модельер озвучил в комментариях накануне. «Я хотел создать одежду, что хорошо смотрелось бы при дневном свете». Задумано, сделано. Образы на подиуме сияли по полной. Красотой, мастерством исполнения, роскошными фактурными тканями и декором в виде мельчайших кристаллов, пайеток. Они поблескивали на одежде и сумках, чем были очень похожи на иней, что покрывает ранним морозным утром траву и листву. И во всем этом креативный директор Dior приглашает нас отправиться на прогулку. Но не обычную, а такую, когда хочется вот так наряжаться, когда надеваешь лучшее из гардероба и добавляешь что-то немного странное, чтобы стало еще интереснее. Так появилась коллекция одежды вне времени и, возможно, в непривычной жизни. Непростая и смелая, когда выбираешь вещи по настроению. Сегодня плюшевое пальто, завтра шелк, и это нормально. На возникший у зрителей шоу вопрос «А это точно осень-зима?» Джонатан дает четкий ответ. Привычные сезоны теперь больше не работают. Погода меняется, и мода старается не отставать. К тому же в продажу первые модные образы поступят уже в июле-августе. Так что сегодня на подиуме мы видим рядом легкие струящиеся наряды и пусть порой даже формально, но образы на более холодное время. Здесь есть мини-юбки со шлейфами и воланами, напоминающие кувшинки, каскадные кружевные платья, обновленные версии жакета-бар с дополнительным объемом снизу. Есть шелковые блузы-рубашки асимметричного кроя и широкие брюки-шаровары. Есть джинсы с винтажным эффектом, щедро расшитые стразами и атласными лентами. И тут же рядом дубленки, двубортные шерстяные пальто, меховая одежда. А изящные туфли в милый горошек и босоножки с цветками лотоса чередуются с брутальными замшевыми ботами на толстой подошве. За вдохновением дизайнер обращается в 18-19 век, но без музейной строгости. Андерсон не стал точь-в-точь копировать викторианский стиль, а лишь взял знакомые формы, сюртуки, жакеты с баской, юбки с турнюром и разобрал их как конструктор на части, чтобы собрать заново. Добавил кружево шантильи, металлизированный жаккард и неожиданно овчину. Возможно, это звучит тяжеловесно, но выглядит легко. Вещи балансируют где-то между балом и повседневностью.
Особенно хорошо любой образ смотрится в динамике. В первую очередь версии с драпировкой, обилием воланов, с пышной перьевой отделкой. В деталях коллекции активно мелькала вся флора и фауна знаменитого сада Тюильри. Сумки-лягушки или в форме ореха, цветы в украшениях, в рисунке по ткани, в линиях кроя. Где-то серьезные и не очень, даже отчасти причудливые, игривые аксессуары поддержали общую атмосферу модного шоу. Здесь есть и восторг, и легкое недоумение. Есть свежесть новых идей, привлекательный микс кэжуала с элегантностью и девичья непосредственность. Сегодня Dior дышит полной грудью. На фоне общих разговоров о кризисе люкса коллекция звучит громко, уверенно и ярко. Захочется ли нам все это носить? Вопрос пока оставляю открытым. Свое мнение, друзья, вы всегда можете озвучить в комментариях к видео. Приятного вам просмотра, от души спасибо за поставленный лайк и подписку на мой канал. Всем красоты, позитива, добра и теплого, солнечного настроения!